Быстрый и полезный салат из того, что было. Взяла немного капусты вакаме, замочила ее в теплой воде. Авокадо, маленький зубчик чеснока и огурец измельчила. Взяла хорошее сыродавленное масло. Кстати, по промокоду Драгольцова можно купить эти масла с хорошей скидкой. Ссылка в комментариях. Взяла пищевые дрожжи в качестве специй. Виноградный уксус, натуральный, конечно. Немного соевого соуса, тыквенные семечки, перец, имбирь. И вуаля! Вкусный и полезный салат готов. Приятного аппетита!